Всем огромный привет! Сегодня у меня будет необычное видео для моего канала. Это уже будет не секреты красоты, это будет все про здоровье. Значит, я хочу вам показать один очень хороший рецепт, проверенный на себе, который лечит кашель. Вот если есть у вас бронхит, также очень хорошо очищает печень и многое-многое другое. Но я напишу все в описании. Значит, для этого мне нужен апельсин, мне нужен имбирь, еще будет нужен мед и чеснок. Что мы делаем? Значит, срезаем вот эту часть у апельсинчика. Я здесь немножко вот так вот мякоть вырежу. Для иммунитета очень хорошее средство это, чтобы поддержать свой иммунитет. Хочу поделиться с вами, потому что сейчас вот эти вот всякие разные ОРЗ, ОРВ, гриппы, простуды, а это средство очень хорошее. Только единственное, что хочу вам сказать, если у вас есть на какие-то продукты аллергия, то, конечно же, вам пользоваться вот этим вот составом нельзя, конечно же. Я взяла небольшой зубчик чеснока и мелко сейчас мне нужно его порезать. Желательно помельче. Вот этим вот составом я излечила у себя кашель. Когда заболела, очень кашляла долго. Я не знаю, какие только я препараты не пила. И вот все равно у меня оставался еще долго кашель. Потом мне прислала одна моя подписчица этот рецепт. Я его попробовала и, знаете, я осталась довольна. Вот так, девочки, мальчики, как в косметологии мне нравятся натуральные, народные рецепты, маски, всякие разные. Также я приветствую и народную медицину. Значит, чеснок мы мелко порубили. И я его отправляю сюда вот в серединку апельсина. Также в этот состав понадобится имбирь. Рецепт я напишу в описании под видео. Мелко нарезаю имбирь. И имбирь отправила к чесноку. Имбирь очень хорошо тоже укрепляет иммунитет и обладает отхаркивающим свойством. А также еще очень хорошо он укрепляет сердечно-сосудистую систему. Теперь сюда я добавляю чайную ложечку меда. Можно даже добавить 2 чайных ложечки, это не повредит. Чуть-чуть вот так вот сейчас я тут все смешиваю. Мед является природным антибактериальным средством. Поэтому, конечно же, желательно, чтобы мед был проверенный и натуральный. В принципе, это все. Теперь это мы все накрываем этой крышечкой с апельсина и оставляем на 2 часа. Прошло 2 часа. Уже все хорошенечко настоялось. Сейчас вот так немножко я сделаю. И будем выдавливать на соковыжималку. Так, ну это прям сразу сюда отправляем. Пусть тоже стекает. И выдавливаем сок апельсина. Это средство будет уберегать вас от всех вирусов и бактерий. Ну, достаточно. Так, хорошо отжали. Переливаю в стаканчик. И вот этот стаканчик вы можете выпить сразу или разделить на 2 раза. И так каждый день. Как я говорила уже,
очень помогает при борьбе с кашлем, а также очень хорошо помогает нашей иммунной системе бороться со всеми вирусами и бактериями. На этом у меня все, друзья. Подписывайтесь на мой канал, пишите свои комментарии. Всем пока и до следующего видео.